В этом видео затронем самую, скажем так, наболевшую тему для владельцев электромотоциклов. Это скрип колодок. С вами снова Никитин Юрий. Всем привет. Так, первым делом нам надо снять сами колодки. Мы начнем с передка, потому что, как правило, передние колодки больше всего и свистят у людей. Так. Есть. Есть. Так. А у каждого по-своему механизм, поэтому тут вы уже смотрите, какой у вас. Направляющие совершенно сухие, поэтому тоже обращайте на это внимание. Есть. Достаем. Достаем наши колодки. Чуть разжать. Так, в нашем случае стоят вот такие вот колодки. Что мне? Вот маркировка. АЦН. АСН. Вот что они собой представляют. И вот, если послушать наших коллег, кто уже много ездит, надо сделать следующую процедуру. Берем наждачку. Итак, смотрите, что нам надо сделать. Нам надо сделать следующую процедуру. Берем наждачную бумагу. И теперь нам надо ровная поверхность и просто притереть эту колодку. Вот таким вот образом. Смотрите, даже тут видно, либо при транспортировке, либо что. Я рекомендую эту процедуру делать всем, кто получил новый байк, потому что совершенно вот другая ситуация. Оно видно, соль, грязь, пыль, все при транспортировке, это сюда попадало. Из-за этого у нас и начинаются все эти качели, проблемы. Так, одна, сейчас достаем вторую. Та же картина, смотрите, куча песка, куча соли. Не удивлюсь, если эта процедура нам поможет. Опять-таки, все зависит от качества колодок. Многие сразу говорят, вот надо эти колодки выбрасывать, покупать другие. Ребята, смысл новые колодки. Мы их сейчас притрем. И будет все окей. Так, смотрите, теперь, что я еще хочу попробовать. Я их, мало того, что притер, я их еще поменяю сейчас местами. Так, это у нас стояло здесь, мы ее ставим вот сюда, эту ставим вот сюда. Поршеньки все хорошенькое. Все тут отличненько. Там кто-то в нашей группе Viber посмеялся. Говорят, чтобы не скрипело, смажьте колодки. Ну, найдутся ж умники, которые действительно попробуют смазать. Так, есть. Так, теперь, что мы сейчас будем делать? Чуть-чуть вот таким вот образом. Нам надо смазать наши направляющие. Перебор. Есть. Так. Берем смазку. Просто их будем смазывать. Подойдет любая смазка, солидол, литол. У кого нету, просто масло можно. Самое классное, конечно, бронзовая, но у меня ее сейчас нету. Беленько, хорошенько мы их смазываем. Видите, они полностью сухие. Еще и за счет этого оно может и реально скрипеть. Так, я сейчас одеваем наши пружинки.
Ушла колодка. Так. Там кто-то мне писал, что пришел байк и не было этих пружинок. Не очень приятная картина, конечно. Поэтому я же вам еще напомню, что с разных фабрик и разное качество. Поэтому одна сюда, одна отсюда. Ну, мне кажется, найти эти комплектующие не составит труда. Но факт остается фактом. Так, есть это направляющая. У нас уже почти на месте есть. Только надо будет... Теперь эту снимаем. Точно так же. Смотрите, вообще сухая была полностью. Поэтому еще и за счет этого. Опять-таки, делаем вот эти все процедуры, что я говорю. Смазываем, зачищаем и меняем их, переставляем местами. Скользкая. Пружинки. Натяг. Одна есть. Вторая. Вниз. Так, немного усилий. Также классно работать с жирными скользкими руками. Так, это мы выставили, эту выставили, осталось нам только стопорные колечки сейчас поставим. Где наши дырочки? Вот дырочка. И опять-таки, смотрите, и они видно были местами, потому что всегда стопоры нужно ставить сверху вниз. Они были по-другому поставлены. Есть одна, вторая, есть. Опа. Клац. Все на месте. Так. Ну что, вот такую процедуру нам надо проделать еще с левым суппортом. Ну и, соответственно, задним. Сзади, конечно, немножечко будет принцип по-другому. Надо будет снять суппорт. Ну, тоже притру и тоже их переставлю местами. И надеюсь, что эта болячка, как там некоторые пишут на время, некоторые пишут навсегда, пропадает, и мы забываем. Потому что на ДВС-ном, вот там многие пишут, да, таких проблем нет. Есть и на ДВС-ном, везде есть такие проблемы. Единственное только... шум. Если у нас тут шума поменьше, поэтому мы это и слышим. На ДВС нам оно менее заметно. Ну, эта болячка присутствует. Друзья, еще на несколько моментов стоит обратить внимание. Первый. Кто видел вообще эту систему нашу на китайских электробайках, тот знает, этот суппорт у нас, это на передние тормоза идет главный, с левой стороны это идет дополнительный. И вот обратите внимание, потому что у меня какая была ситуация. Этот главный хорошо работает, этот дополнительный, он практически не работал. Поэтому мне пришлось прокачать тормоза. Я понимаю, что в априори тот не будет работать так же, как и этот. Ну, проверьте у себя. Потому что после прокачки он начал где-то наполовину от этой мощности работать. Потому что... идет сразу на этот, потом туда. И еще один момент. Смотрите полностью, просмотрите все шланги свои.
от начала к тормозным машинкам. Потому что если где-то пережата шланга, как я вам рассказывал, у меня на заднем суппорте было, туда тоже не будет поступать нужное количество жидкости. Вот на эти моменты обратите внимание. И опять-таки, как закреплены эти все шланги. Потому что в данном случае, смотрите, у меня начинает уже этот самый царапаться крыло. Поэтому эту всю фигню мне придется каким-то образом переделывать, перезажимать, потому что мне это не нравится. Недавно смотрел видео, какой-то продавец с России рассказал одну очень интересную штуку. Я не смог просто обойти вниманием ее. Пока отдыхаю, сейчас вам расскажу, как раз разбавим это видео немножечко. Он рассказывал про ручку, вот эту именно управление передач. Чудак-юморист. Написал, ручка убийца, там, короче, ну, не связывайтесь с ней. Смотрите, я вам говорил уже, да, есть два вида управления. Есть тут на ручке мы управляем, переключаем передачи. Есть у нас просто кнопочка, там, задний и передний ход. Ну, нету выбора режимов, там, драйв и спорт, все. Так что он рассказывает? Он говорит, что вот эта ручка, ни в коем случае ее нельзя брать. Ну, я вам скажу так, он, наверное... У них очень мало с этими ручками, поэтому он начинает рассказывать вам сказки. С чего он это все начал? Говорит, красиво смотрится, когда как на коробке автомат, все переключение, все. На этом хорошее у него закончилось. Он говорит о плохом. Она очень неудобная, мол, вы случайно можете, когда ехать, переключить там другой какой-то режим, это небезопасно для вашей жизни. Друзья, я скажу так, он никогда не ездил. Он, видно, продает, но никогда не ездит на этих байках. Это знаете, как сапожник без сапог. Сколько я езжу, еще ни разу у меня не было, чтобы я случайно какой-то там режим переключил. Следующее, что он говорит, что... Сама ручка вот эта короче, чем наша вот эта, что неудобно держать. Ребята, только что если взять рулетку замерить, 10 сантиметров, что здесь, что здесь. Вот этот выступ, он четко идет практически за подлицо с этой ручкой. Хват обалденный, тут никаких нету проблем. Поэтому перестаньте слушать вот этих всех умников, которые просто ля-ля-ля, лишь бы там рейтинг поднять на своем канале. Что вот это управление, что то, оно обалденное. Только я вам говорил, что чем больше у вас этих режимов, тем лучше для вас. Потому что мы продавали там какой-то байк, у нас было не просто D и S, а был еще S+. Это разная мощность подается от контроллера на ваш электродвигатель. Вы можете медленно ехать, потом быстрее. В городском режиме вот D обалденно. Если вы хотите... там разогнаться с светофора или где-то погонять, то ставите S. S+, это еще классно. Там у меня кто-то из подписчиков говорил, ну, R, это понятно, да? Это задняя скорость. И P, что такое паркинг режим? Паркинг это вот как в коробке автомат. Мы постоянно ставим на паркинг, у нас коробка... получается, блокируется. Здесь немножечко по-другому все сделано. Здесь у нас идет как нейтраль. Что мы просто, когда ставим в паркинг, мы уже не боимся ни нажать ручку газа, ничего, никуда у нас не поедет ни вперед, ни назад. Поэтому я вам рекомендую, когда остановились, всегда переводите в паркинг режим. Пользуйтесь кнопкой, конечно, старт-стоп, но переводите в паркинг режим. Не оставляйте на D. Вот я как на машине, я привык, что надо... постоянно переводить. Это не значит, что вы там должны на светофоре. Нет. На светофоре вы на D, там, либо на S, как ездите, так и ездите. Когда полностью остановились, там, заглушить, завести двигатель, мы ставим просто это все дело на паркинг. Я надеюсь, эта информация будет вам полезна. И не ведитесь на всяких вот этих умников-знатоков. Что, я надеюсь, это видео вам было полезным. Хоть на одну проблемку, на небольшую проблемку, но станет у нас меньше. Что, до новых встреч, всем пока-пока, с вами был Никитин Юрий.